Yeah.
в гости к нам сюда пришли. И не глядя на заботы, час свободный все нашли. Пусть будет вам светло сегодня, пусть радость греет вас, ваши сердца. На светлый праздник новогодний вас приглашает детвора. Леночка и Ярослав. Посмотрите, ребята, наконец-то Дед Мороз на ровном выходит елку из зеленых. Зеленая, пушистая, душистая, смолистая, как она нам нравится? Елочка! Красивая папа.
дальше. Ребята, открывайте шире глазки. Наступает время сказки. Расскажу я вам про лес, полный сказочных чудес. Там Снегурочка живет и свои песенки поет. Большое за такой прекрасный танец. Но есть вопрос. А где же Дедушка Мороз? Задержался в пути. Но скоро должен подойти. Тише! Тише! Что-то странное я слышу. Может быть, Дедушка
молодцы, ну-ка пожмите мне крепко руку. Молодцы, молодцы, молодцы. Девицы красные, днем жмем сильнее руку. Ой, долго ехал я на печке, отыскал вас еле-еле. А зовут меня Емеля. Емеля, а что же ты здесь у нас делаешь? Меня невестки за водой послали. За водой послали? И я гляжу, вот елка красивая, нарядная. О, Алиса. Елочка, конечно же, очень Алиса красивая. Пришла. Но рубить ее не стоит. Да? Ну ладно, пойду тогда воды наберу. Что тут есть этого? И оп. Вот это да! Славный будет уха! Ишь ты! Ухи он захотел. Ребята, она еще разговаривает. Я с тебя сейчас быстро чешую сниму, невестка мадам, уху из тебя сварят. Отпусти меня, Емеля. Я тебе службу сослужу. Какую? Какую скажешь. Как только произнесешь слова, по щучьему велению, по моему хотению, так сразу же твое желание исполнится. Только смотри, слова не перепутай. Ого, это что ж можно загадать? Емелюшка, посмотри, пожалуйста, у нас здесь праздник, детки собрались, а вот Деда Мороза нет. Загадай, пожалуйста, да, Деда Мороза. Да я же Емеля, с печки, на двойке учился. Но я вам помогу. Помоги, пожалуйста, только смотри, ты же слова не перепутай. Помнишь, щука сказала, перепутаешь, и все наоборот может случиться. Так, как же там говорила щука? По велению, по новогоднему хотению. Что это? У них тут праздник, да? А меня, значит, на праздник не пригласили, да? Я тут, понимаешь, и наряжалась. Вообще тут все наряды свои поперемерила. Старалась к вам на праздник прийти. А меня даже забыть пригласили. Я вам это не прощу. Вашу юбку потушу. Восьми, елка! Восьми. Это что за волшебство? У вас что, праздник? У вас хорошее настроение? Да. Я думаю, испорчу. Ух! Ну, елочка у вас, потрудиться мне придется. Ну, вот там и все свершилось. Не будет у вас теперь праздника. Да, бабушка Яга, извините нас, пожалуйста, забыли. Мы тебя даже не подумали на праздник пригласить, да, ребят? Они даже не подумали. Посмотрите, какая я красавица. Ну вот просто я сама себе очень нравлюсь. Кому я тут не нравлюсь? Всем нравлюсь? Ну да. Нравлюсь? Ну добрая же, правда? Ой, а еще, ребят, надо ж носики припудрить. Я вот свой так запудрила. А что-то у вас все красные какие-то носы, ничего не понимаю. Надо их тоже вам припудрить. Ну-ка. Жалко? Сейчас я их припудрю всем. А то красные какие-то. Все попрятали. И давай, давай. Ай, красивые день какие. Бабушка Яга, ну что же? Ну это же наши снеговички. У них носы-то из морковок. Вот они такие красные. Давайте, снеговички, мы с вами танец танцуем для бабушки Яги. Они еще и танцевать умеют? Сейчас посмотрите.
хочешь праздник нам испортить? Емелюшка! О-хо-хо-хо-хо! Знаете, как в лесу-то скучно одной! Одичала я в лесу, а тут у вас так здорово, так весело. Прям вот радостно мне стало. Да бабушка добренькая становлюсь. Бабушка Яга, скажи, что ты больше всего на свете любишь? Танцевать я люблю. Вот и сейчас прям душа открылась, прям вот танцы я хочу. Ребят, может, потанцуете со мной? Да. Ну, становитесь хорошо. Зажгись, Дедушка Мороз, появись, а мне пора.
позвал Емеля Дед Мороза. Давайте теперь мы с вами его позовем, чтобы он к нам дорогу нашел. Давайте. Да. Что да. будем кричать? Зимнее окно, и рады мы, что нам сегодня здесь повстречаться суждено. И в карусели ярких красок веселье кружится теперь. Не зря в страну волшебных сказок мы нынче отворили дверь. К вам спешил на праздник я. Здравствуйте, мои друзья! Здравствуйте! А что не дружно? Здравствуйте, ребята! Гости дорогие! Здравствуйте! Праздник нужно продолжать, Новый год пора встречать. Становитесь-ка, ребята, вокруг елки в хоровод. Славно, весело и дружно встретим с вами Новый год. Вот молодцы, какой красивый хоровод. И ребята красивые. А посмотрите, друзья мои, елка грустная стоит. Почему-то не горит? Эту мы беду поправим, огоньки гореть заставим. Скажем дружно, раз, два, три, елка, горит! Ребятки, прокричали мы негромко, не услышала нас елка. Ну-ка громче! Красавица лесная надела праздничный наряд, песню просит у ребят. А теперь я вас повеселю. Будем весело играть? Да! И готовились! А теперь мы быстрее.
Ой, молодцы, какие вы! Ой, справились, ребята! Вот сейчас мама с устал. О, жарко вам, хорошо. Не болтай, жарко, мама. Ой, спасибо, спасибо. Я присяду, отдохну, на ребяток погляжу. Отдохни, конечно, Витька Морозов. А ребята вы добры. Для тебя, Дедушка Мороз. Для тебя, Дедушка Мороз, ребята в это время сыграют на музыкальных инструментах. Очень я люблю, когда ребятки наступают. Меня бросил.
дом. Я ведь Щукина подружка, хоть и мокрая лягушка. Потерял подарки я. Попроси у Щуку, чтобы помогла нам подарки отыскать. Меня царевна зовут. И чудо всех меня ждут. А чтобы подарки всем раздать, должна я Василисой стать. Скажите лучше. Раз, два, три. Василиса, оживи. Василиса, краса. Вот какие чудеса! Может, мне все это снится? Василиса, на тебе хочу жениться! Ах, согласна я, друзья! Веселье будем продолжать. Выходите танцевать! Опять елки спрятаны! Yeah.
славно поплясали. И нисколько не устали. Правда? Ребята, с Ваней мы играли? Играли. Песни пели? Да. А что так недужно? Танцевали? Да. И у елочки кружили? Да. А о чем мы позабыли? Подарки. О подарке. Ну что ж, все-таки нужно нам праздник продолжать и подарки всем вручать. А где же подарки наши? Где же все-таки их искать? Дедушка Мороз. Да, да. А вы в колодец загляните и подарки там найдите. Ох, ребята, в колодце под Новый год всякие чудеса бывают. Снег, снег. Лед, лед. Чудеса под Новый год. Ну-ка, чудо совершись. И подарок. Появись! Ой, огнище студеное в колодце! Ой, ой, стой! О, ведро, наверное, с водой! Да такое тяжелое! О! А в колодце ярко! Все летят! Подарки! Вот такие чудеса в Новый год случаются! Помоги мне, Ирочка, да. Помоги, пожалуйста. Ответственный момент. Подарки! Посмотри, ребята, что нам колодец принес. Подарки! Подарки всем вручаем. С Новым годом поздравляю. С Новым годом, малыши. Всем желаю исполнения желаний. Чтобы были все здоровы, чтобы весело улыбались. С Новым годом, ребятишки! С Новым годом поздравляю! С Новым годом, малыши! С Новым годом, поздравляю! Вот такие все подарки! С Новым годом, получили. Ну что ж, друзья, прощаться надо. Всех поздравляем от души. Пусть Новый год встречают дружно и взрослые, и малыши. Пусть Новый год со счастьем новым под сказку снов ваш дом войдет. И вместе с запахом еловым покой и мир вам принесет. С Новым годом! и получишь новенький.